зажигаем камин и всем пока. Да, мы решили зажечь. Вы видели, какая у нас сегодня погодка. 28 сегодня. 28 февраля. А у нас такой холод. Это что-то. Никита сейчас нам разожжет камине костер. Мы будем греться. Меня. Да. И у нас сегодня такая погода, холодно. И все. Мы выходили. О, помощник пришел наш. Наш маленький помощник. Задом. Покажи Вот так, меня. давай. Покажи Где? меня. И сегодня нам Никитка купил пепси, чипсы, конфеты, еще сухарики. Ничего. Горит. Покажи меня. Еще не успела. И еще. О, помощник. Ой, как он помогает. Ой, шахтер. Главное, фонарь одел. Какой помощник. Смотрите, что. Мгм. Видите, что еще? Смотрите. Да, у нас настоящий ковер с дровами. Ой, камин с дровами. Сейчас Никита разожжет. Это кто тут балуется? Это кто тут греется? А если мы выключим свет? Как у нас будет? Выключишь, да? Ух ты! Ой, какая красота! Сказка начинается. А чего Стефания обиделась? Ну как? Да, Тюнечка, что случилось? Девочка обиделась. Что случилось? Ой. Ой, какой молодец. Аккуратно. Нельзя кидать такие большие дрова. Кефир пить с чаем. И вот такой у нас тортик красивый. И начинаем ехать. Угу. Так, мама, Вот куда такое мы ехать? сегодня сердечко сделали. Да, вот, видите? Вот. Стефанька наша захотела кефирчик. Моя умница. Правильно, кефир надо пить. Ну, давай, наверное, попробуем. Ты хочешь пополам? Да, Ну, подожди. Давай вот отсюда. давай, Ой. Ой. Давай, наверное, вот так. давай. Режь. Ой, как мне мама. Сейчас я... Вот Ну так, как? очень вкусно. Вот такой у нас тортик получился. Очень вкусно. Делайте и пробуйте. Вот такой он у нас в разрезе. Очень хорошо, я смотрю, пропитан. Угу. Класс. Вкуснятина. Не поверите, нашли старую приставку. Еще с детства Никитонова. Подключили и работает. Мелкий играет. Ну как играет? Думаешь, А как играет? Думает, что играет. Никита за него играет, а он просто нажимает клавиши. Да, Давид? Ах ты! Класс. Помню, еще мы играли в эту игру. Ой, какое классное солнышко.
Боже, здорово. Давид, играешь ты? И получается? Давид. Получается? Ой, ты молодец. Ой, какой молодец. А где наша Стефания? Стефанька? Ау. Где наша Стефанька? Стефань! Стефания! А вот они наши, а мы их там вверху зовем. Да, мы решили, кстати, сегодня опять растопить баньку. Да, попариться. Попариться. Девчонки наши пошли на заход. Вот так. С масками на волосах. Сделали масочки сегодня с кокосового масла на волосики. Сейчас пропаримся. Ой, как классно. Пока-пока. Пока-пока. Давайте. Пока-пока. Класс. Сейчас мы тоже бежим. Давай, беги. Так что девчонки наши парятся. А мы поднимемся сейчас наверх. Тихонько посмотрим, как там Давид играет с Никитой. Подсмотрим за ними. Кто это у нас тут играет? Вон Стефанька идет. Что, дочунь? Не захотела больше? Просто боится желудок. Да? А что ж такое, дочунь? А что ты сегодня ела? Конфетки. И оно сюда не попадает вообще. Пельмешки. Ну да. Может, тебе лекарство дать, Стефаш? А где лекарство? Ну, пошли вниз, на кухню. Вы знаете, вы так напали, что у меня заболело вот это. Да это у тебя не от этого, я думаю, заболела, Стефань. Чего? Ну, не знаю.